Всім хай з вами на стрілка. Сьогодні будемо грати у метель. Вообще империя зла, что это было, кто придумал Рейн. Договоры с нами тоже подписаны. Договоры с нами тоже подписаны Рейн, да. Знаменитая оговорка, на радио, он не знал, что включен микрофон. Такой, что ты дурак? Внимание, я дам команду разбомбить ядерным оружием, значит, все города Советского Союза. Включен микрофон, и Лилит пошутил. Кто спидел? Большой полиции. Дорогие друзья, Ты ее задел или что? Кого? Что она свалила? А как я ему сзади? Наверное, уже впору и честно будет признать, что это будет Байден. Название ее будет Байден. Да, я бы хотел все-таки сегодня, дорогие друзья, проверить на ваших событиях такого мирового Почему это важно? Ну, вы понимаете, наверное, сами, что Индия это не Сан-Тома. Твою же мать! Это не приезд. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Моде в России, который сегодня. Я даже не побоялся без всякой натяжки назвать неким политическим подвигом. Почему? Да, Индия непростая страна. Да, Индия ведет спор, свой путь. Да, в отношениях с Россией у него иногда не всегда возможно и все гладко получается. Вы посмотрите. Погоди. Индия иногда может отказаться и что Погоди-ка. ракеты строили, приостановили, хотели купить российские истребители. Америка надавила, отказалась. И так таких фактов много. Они валят. Индия оказала большую силу Соединенным Штатам Америки, когда от нее требовали лицензии. 40 раз. Ну, естественно, то, что первым делом приехал в Москву, это очень о многом говорит. Это вы знаете, вот этот визит, это еще один счет. Это все у них ничего нет. Тем, кто говорит, что Россия стала стратегическим одиночеством. Что у нее нет Работать некому, посылать некому. союзников. Посылают, заходят, долетают. Да, его можно не обязательно называть союзником. Так же, как вы и Китай остерегается, что мы называли его союзником. Но тем не менее, визит индийского премьера в Россию, мне кажется, это очень серьезный политический капитал и для России, прежде всего, и для Японии были недооценены. Да, конечно. И таким образом мы сегодня можем говорить о том, что потихоньку, но мировая карта политических отношений новых условий, благодаря этому визиту, она серьезно перекраивается. Ну, кстати, знаете, хоть мы говорили вроде про Америку, возник визит Моди, конечно, важнейшее событие, но это, естественно, это связано. Вот, и тут даже не надо усилий каких-то прилагать, чтобы это связать. Ведь в наше время, когда, ну, ты правильно, Юрий, сказал, да, когда друзья, да, но друзей кое-что требуют. Ты, конечно, друг, но вот, и вот там, значит, надо поставить подпись в нескольких местах и так далее. От друзей много чего требуется. Никакого, как там в конце 80-х, это самое, по плюрализму, значит, не допускается в этом стане союзников. И вот в этих обстоятельствах, смотрите, Моди, я уверен, что это было совершенно не случайно формулировка. Сказал, что будет укреплять, узы дружбы, крепкой дружбы с Россией. Я вам хочу сказать, что узы дружбы в контексте всего происходящего, вслух высказанное про Россию, это, конечно, Димаш своего. Он не такой яркий, не такой громкий, не такой жесткий, но, конечно же, Димаш. Прикол, на Первом канале. Вот мы чем брать я сегодня комочка купила, мне уже персонально это такая да, не через дома. Я после стуки нашел попытка найти входная дверь была. Ничего, наверное, нашел другую, с которым зал
поэтому я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. Терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил какую-то комнату. Комната слишком сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх. Пока маньяк не вернулся, я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Ничего не понимаю. О, нифига себе. Правда, вкусно. Закрываем. Любишь ты картошку. Да, любишь картошку. Молодец. Север, запад, восток, юг. Угу. 14, да. Трансна первая. Север, запад. Еще восток. Север-запад, восток, юг.
вести разговоры и беседовать. Вот идет, значит, там в Америке борьба республиканцев и Северо-запад. демократов. Но тут стоит подметить, что прежде всего, конечно, борьба за ценности. Вот если первые республиканцы, например, выступают против ЛГБТ, это организация, слава богу, запрещенная у нас в стране, то активно это ЛГБТ пропагандирует. И вот какие ценности они предлагают. Взять хотя бы новое веяние толерантность, а толерантность это такое принуждение вообще к терпению, на различных ЛГБТ-сходках. Мужчины в костюмах собак рассказывают про то, почему они решили стать животными. 9, 5, 14. Жизнь такая напряженная штука. Быть взрослым — это большой стресс. У меня есть работа на полный рабочий день. Платить за аренду, водить машины. У меня есть семья. Вы знаете, что есть обычные вещи, о которых нужно заботиться, а у собак этого всего нет. Обычно у них нет таких обязанностей. Они просто позволяют своему хозяину, человеку, заботиться о них. Они изо дня в день живут так, как им кажется лучше, и так, как считает нужным их хозяин. Это невероятно расслабляет. Ох, нифига себе. Мы еще про это говорили. Хорошо быть кошкой, хорошо собакой. Я хочу пописываю, я хочу пока. Ну, вообще, Господь жги, конечно. Послушай, я такой... Вообще, на самом деле, вот складывается ощущение, что вот фраза «ты животное» в Америке это уже не как оскорбление, а как похвала. Ну что, это страшно, делается все это публично. Почему показывают, чтобы просто понимали, да, какие ценности там, какие ценности сейчас погибают в правительстве. Да, потому что они тоже сидят в это верят, они же хотят и в Евросоюз, и в НАТО хотят, и хотят, значит, всячески показать, что они проамериканские ребята, мы готовы на все умереть, отказаться от своей территории, только нас не бросайте, мы свои, мы такие же животные, это можно сказать. Вот в Америке это все начинается с пропаганды, и причем, что самое интересное, насаждают это дети. Я немного шокирован. Наверное, именно так я бы это и назвал. Это называется фури. Для тех, кто не знает, что такое фури, это когда школьники наряжаются в животных. Нужно было реально перевернуть наизнанку. Когда это в Италии, это в Риме, рядом с Ватиканом, когда какого-нибудь придурка на следствие спиной вперед заводили в Рим, пародировать даже евангельские события. Это было время карнавала. Все остальное время года. Жесткие правила, нормы, что можно, что нельзя, а это типа там выпускают пар. Театральный поднос. Тоже, пожалуйста, детский театр, посмотрите, там люди ходят в костюмах. 6, Но 9, есть сцена, 5, а есть зал. 6. И всегда между ними есть рампа, границы. Что сейчас происходит в западной 9, культуре? 5, 6. Они натянули этот карнавал на всю жизнь, на весь год, на все слои общества. И он по большому счету стал принудительным. А карнавал — это время, когда вместо Бога сидит черт на троне. Это Италия. Так и было. Это не фигура речи, да, понятно. А теперь у них черт сидит в президентском кресле круглый год. То есть они карнавал сделали нормой, а не то, что перевернутое. Потому что тут в чем это вообще ключевое слово. Норма, нормальность. Открою дверь. Твою же мать. Украина на самом деле рассматривает все по-другому, по своим таким американско-западным соусом, и они готовы разделять эти ценности, как я уже сказала, и вот за это Акс. Я потерял работу на прошлой неделе, но сейчас я заработал. 8, 7, Видишь, ты можешь. 5, 4, 3, 2, 1. В других странах ЕС добровольно присоединится к обороне Украины. Украинский регион будет тренироваться, Польша будет оснащен партнерами, а регион Украины, который решит... Что-то здесь не так. Конечно, ничего не смотрю. Спасибо, что тебе показалось. Никому не запрещено, если он захочет, там, сказать, служить в ВСУ, находясь в Польше или так далее, возвращайся, заслужить. Ну нет, почему-то надо создать именно какой-то регион именно на этих территориях. Интересно надо это обсудить, что это имеется в виду. Ну, а этим временем у нас уже 9, полезное, 5, 6, 7. можно это делать, делится видео, как сейчас выглядят улицы Украинской Федерации. Друзья, чтобы вы понимали, сейчас суббота, выходной день,
мужчин на улицах Незалежной сейчас встретить практически невозможно, только если он не в женском платье. Тебе ТЦКшники не візьмуть голими руками. Дракуга, тебе ТЦКшники точно не візьмуть, красава! Да? Честь, ну замаскирувався хорошо, був би ТЦКшником, я б тебе не це саме. Ти нормально. Добре, брату, давай. Но вот при этом самые такие упоротые и прокачанные украинские нацисты, они делают такие очень категоричные резкие заявления, что всех необходимо на фронт, в противном случае, если не хотите, то к стенке. И вот фактически, что заявил по этому поводу в эфире телемарафона Айдар Бенгур. Наши защитники на самом деле ангелы скорее. Я сейчас не шучу. Честно скажу, счастье этих людей, что на том посту не я командую. Потому что я, как человек из IT, человек полностью вам говорю, я бы в этой ситуации применил особенно поражение. Причем сразу на поражение. Сразу. И поверьте, после этого такие инциденты прекратились бы раз и навсегда. Пока средства массовой информации на Украине, они, значит, сами рассказывают о том, что и пользуются вот эти ухилянты, лишь бы не пойти на фронт и покинуть Украину. Прячутся в стенах авто, кабинах грузовиков, и избивают женщин. На Украине стало больше попыток незаконного пересечения границы. Их ловят ежедневно и целыми группами. Задержали очередную партию украинских мужчин, которые в Закарпатье через пшеничные поля. Гляньте, как их задержали. Вон они лежат. Пытались незаконно перейти границу с Венгрией. Вот они организовали себе прогулку в поле, за которую заплатили от 7 до 10 тысяч долларов. Но пересечь границу им не удалось. 47 мужчин пытались незаконно сбежать из Украины, но их задержали правоохранители. Возле границы остановили 4 автобуса с нарушителями. Они направлялись к непризнанному Приднестровью. В Черновецкой области мачете и газовым баллончиком напали на сотрудников погранслужбы. Инцидент произошел на границе с Румынией. В целях самозащиты пограничники применили оружие. Один из злоумышленников погиб, другого ранили. Сейчас правоохранители проводят расследование. Я понимаю, что вопрос риторический такой, не знаю. Может, даже Куда мне эту дурацкий, но правда. Вот, значит, отвертку засунуть? Новостей, вот как раз телевидение. Вот там такая формулировка. 47 мужчин пытались незаконно сбежать из Украины. Говорит там девушки симпатичные. По идее, я как телезритель в этом свете думаю, ну надо же как странно. Вроде мы, значит, идем в Европу, у нас свобода полная, так сказать, ртом мы живем там ведрами, не свобода, это Европа. Но сегодня запрещено. Удивительно. Значит, другие, значит, и еще одно сообщение. Вот какие-то, значит, двое мужиков пытались уже покинуть эту, так сказать, страну демократическую. Одного убили, другого ранили. А вот еще сообщение. Значит, в Тисе очередной человек погиб, а вот если десятку человек погибло, а вот уже, значит, берега заминировали. И вот я должен смотреть целыми днями эти новости. Еще ничего там не должно шевельнуться, Александр Юрьевич, типа, что что-то может быть происходит. Но я имею в виду, что может быть все не так, как там описано. Но откуда все эти трубы, потоки хоть рекой, хоть лесом, хоть пшеничным полем, можно сказать, ну, послушайте, потому что это естественно для людей, они не хотят воевать. Это нормально. Ну, но если такой очень уровень пафосности власти объясняет, что происходит, за страну сражаемся, за незалежность, за свободу, за родину, черт возьми. Есть такое количество людей. Может, нет ее никакой, может, сама идея жила. Ну, да? Ну, Они так хотели только в я Европу. такой умный, что мне это пришло в голову. Нет, наверное. Доля, они просто так хотели в Европу, их так долго, Я понимаешь, понимаю, накачивает информацией. Они за это шли Это умирать, настолько они очевидно. уже сами стали, бегут в Европу. Парни, ну, они между собой количество проволоку натянули. Ну, понимаешь? Ну, посыл ушел. Сейчас смотри, знаете, конечно, жутковато. Ну, о чем мы речь? Слушай, тут совсем противно. Как будто вы еще все... Не знаю. Блядь, интересно. Это та реальность. Она растаяла, я ее туда засунул. Вот это надо понимать. Вот все вопросы, которые ты говоришь, они
Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, только сделаем фигню. Сейчас мы будем делать фигню. Большую страну с огромным населением превратили тогда в концлагерь. Тогда, в 2014 году, как? Они взяли учебники сейчас Куда мне тут? массовая пропаганда, помноженная на повседневное насилие стороны государственных и негосударственных военных структур по отношению к населению. Это было, но все это видели в телевизоре каждый день. Просто у Гитлера были большие проблемы, у него не было интернета. Нужно было это насилие в каждом городе каждый день. А зачем не было глобальной поддержки, какой я обладаю? Глобальной не было, но тогда нет. Да, потому что другая реальность, да, но мужчина пропаганда, но газету можно не прочитать. А на Украине, ты туда не посмотри, на тебя эту информацию тебе под корпус загоняют, нет, информационного тоже. И при помощи повседневного насилия там работает Запад. С 14 года, с февраля 14 года. Каждый день до сегодняшнего дня Сколько оставишь? каждый день убийства, мусорник, зеленка, и вот это, и все людям показывают, но рыпнешь, и тебя в лучшем случае глаза зеленкой блестут, в худшем тебя просто убьют, сожгут твой дом, украдут твоих детей. Это реально. Твою же мать. Насрал тебе, Лен, здесь. Что ты? Хреново. Так, что он тут нашел? Насрал. Где? Просто это тоже форма вспышки, скажем так, ну не народного восстания, но ведь на улице и в тех и других городах, и это сама украинская пресса признает, люди выходят. Выходят жены военных, выходят родители погибших, выходят родственники больных совершенно людей. Вы знаете, где-то потихонечку в недрах Украины все-таки зреет вот это противление жизни, которая есть. Я не хочу быть Нострадамусом, но мне хочется все-таки предвидеть, что все это может привести к гражданской войне на Украине. Уж слишком много элементов, которые могут на определенный час растить, и Украина может вспыхнуть. Ну, второе, вы спрашиваете меня, я про польский легион. Да, совершенно понятно с военной точки зрения, что формирование вот этого легиона на территории Польши, это говорит о том, что украинская военная машина пытается уже распространить свои узы и на соседние страны. Что бы мы ни говорили, но это тоже форма участия Польши в российско-украинском конфликте. Вы знаете, я чего остерегаюсь? Ведь по-разному страны повели себя в отношении того, когда им указывали посольство Германии, давайте вылавливайте, отправляйте на Украину. Если же европейские страны последовали этому указанию Министерства иностранных дел, значит, это тоже, в общем-то, говорит о том, что в Европе нет однозначной поддержки украинского режима, вот даже на уровне... Виктор Николаевич, простите, что перебиваю, но мне кажется, это как раз показать просто, если бы такое официальное позволить себе, это же вообще все рушит. Всю концепцию, всю идею, ценности, все, можно слово вычеркивать из словаря. Мне кажется, их еще это останавливает. Ну, я понимаю, что каждая столица европейского государства выбирает свою стиль отношений и манеру отношений с Киевом. Да? Кому-то не хочется ссорить, кто-то фрондирует и так далее. Но вы видели же, ну что вы скажете, разве в Венгрии не самостоятельная позиция? Разве в Словакии не самостоятельная позиция? И все, на этом чуть-чуть можно завершать. Никакие крики из Вашингтона, из Брюсселя. Я понимаю, это правильно. И я думаю, что это может привести к определенным результатам дальнейшего. Что мне тут делить? Сергеевич, вот тут постарайтесь коротко на два вопроса. Первое, вот то, что Николаевич про гражданскую войну. Что мне тут делить? Скажите мне. Наладка сегодня. Мне кажется, что сегодня уже проехали. Не знаю, но мне так кажется. Первое. Второе, ну все про регион. Мне
знаете, но действительно, если Николаевич прав, что-то в этом есть. Прошу, я позволю себе с конца вернемся к формулировке самого Зеленского, когда говорит, что мы даем возможность нашим гражданам Украины. И вот это все... Валим на гей. Так, все, у нас время на эту часть вышло, но мы вернемся. Давай, давай, быстрее. Реклама горячая. Быстрее. Поднимайся, Хрень. Это вот я вчера не пропылесосила, и никто не пропылесосил. А? Это вот я вчера не пропылесосила, и никто не пропылесосил. Мусор упал мне сегодня. Так, Если смогу, все, мы убегаем. меня вкапывает. Где ты, черт возьми? До хвостика дотронулся. А, блин. Да. Тебе 14 минут осталось, Рома. Если Рому с вами увидишь, значит на час. Так. И откладничкой последнюю дверь. Следующую главу потом начнем.